Привет! Ну что ж, начинаем? Строитель Боб, все ждут только вас. Да-да, конечно. Я уже здесь. Зритель не должен ждать. Здравствуйте. Самой важной особенностью лунного песка является то, что он никогда не высыхает. Он может использоваться сразу. Воду добавлять не нужно. Работа с лунным песком – нечто среднее между строительством из мокрого песка и лепкой из теста. Этот песок идеально подойдет тебе, если ты любишь лепить из песка, ведь лунный песок можно использовать дома круглый год. Перед началом игры обязательно постели специальный коврик для лепки.
Как только ты закончишь работу, помести лунный песок в контейнер или пакетики, как на экране, и плотно закрой. При правильном хранении можно использовать очень много раз. До свидания.